Всем привет, ребята, и меня зовут Таня. Итак, и сейчас мы будем играть в Току-Боку. Ну, что, в принципе, и обычно. Кстати, иногда буду останавливать видео, потому что я кашляю. Давайте построим какой-нибудь дом и что-нибудь в нем сделаем. Так, давайте посмотрим, какие у нас остались дома. Осталось вот это. Вот этот. Это уже построил. Розовый вот такой. Давайте, не знаю, давайте в розовом построим что-нибудь. Сейчас построим что-нибудь. Так, заходим. Итак, и вот такой вот домик получился у нас. Итак, предлагаю пока что все убрать вот отсюда. Блин, не знаю, почему он не заходит. Так. Дверь, все убираем полностью. Каждый столик, стулик и все остальное. Так, ну вроде все убрали. И я предлагаю сделать тут дом Барби. Тут все будет розовое. Итак, делаем розовые обои. Везде будут розовые, фиолетовые цвета. Вот этот цвет мне больше нравится. Тут я предлагаю оставить так. Тут розовые цвета и такие розовые, сиреневые, ну такие как Барби. Да, я предлагаю их оставить. Только вот тут сейчас изменим на вот такой светло-розовый. Итак, предлагаю начать вот с этой комнаты. Я предлагаю сделать это ее комнатой Барби. Так, давайте выберем какую-нибудь кроватку розовую. Предлагаю вот такую. Ну, она, в принципе, розовая. И вполне себе нормальная. Давайте посмотрим, может еще какие-нибудь розовые будут. Ну, это красное, это уже, ну, не так. Двухспальную может, хотя нет. Пусть будет такая. Так, полочка, конечно, обязательно. Полочку какую-нибудь, я не знаю. Может, даже и не надо. Шкаф. Сходим в шкаф. Или в шкафы. И поставим вот такой вот стульчик. Так, немножко подвинем, чтобы было покомпактнее. Итак, выбираем шкаф. Конечно же, вот этот. Это же комната Барби. Отлично, просто класс. Так, теперь, я не знаю, вот это надо или нет, я не знаю. Ладно, пока что это уберем. Давайте постелим ковер, или розовый, или фиолетовый, я не знаю. Либо вот этот стелим, либо, ну, вот это со скелетиком. Вот этот, наверное, да, он более подходит сюда. Так, и сейчас нужно какой-нибудь пуфик розовый. Я, по-моему, видела, да, вот они. Ну, пусть вот сюда будет. Думаю, вполне нормально. Раз тут больше ничего не помещается, можно, ну, вот так вот отодвинуть. Вот так, чтобы было. Вот тут будет кухня, а там еще подумаем. Давайте делать кухню. Все равно уже сюда зашли. Ищем розовый холодильник. Так, наверное, вот этот будет. А, нет, вот есть розовый, все. Отлично. Да. Ну, все, ставим его. Значит, так, тут розовое что-нибудь есть? Да, тут есть раковина. Или лучше красную? Тогда придется ставить красный холодильник. Да, давайте лучше красный, потому что она тут с духовкой. Ну, да. Я думаю, красный это тоже можно засчитать как за розовый. Вот. Думаю, вполне себе нормально. Так, тут, наверное, ничего не будет розового. Так, вот сюда.
Так, из столиков розовых что-нибудь есть? Если нет, то... О, нет, есть. Вот такой. Так, да. Или вот такой лучше. Или вот такой. Сейчас будем выбирать. Красный точно нет. Больше нет. Мне, если честно, больше всего нравится прозрачный. Поэтому будет прозрачный. Предлагаю поставить его вот сюда в уголок. Или пусть стоит посерединке. Так, стулья будут либо эти. Потому что, мне кажется, на пуфиках не очень будет удобно сидеть. Либо эти, но они на колесиках. Либо эти. Так, если честно, мне больше вот эти нравятся, поэтому пусть будут они. Так, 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 ну, более-менее. Пусть будут 4 стула, мне, в принципе, не жалко. Так, теперь. Я даже не знаю. Так, тут ничего не надо больше. Наверное. Так, сюда тоже ничего, наверное, не надо. Ванны еще нет. Так, я бы хотела сюда поставить какую-нибудь мусорку, что ли. Ну, вот такой вот розовый, наверное, не будет. А, нет, есть. Есть розовое ведро. Отлично, его и поставим. Я считаю, классно. И поставим розовое моющее средство. Почему бы и нет? Как бы, если да... Так, полотенце. Пусть вот тут лежит полотенце. Кстати, пока есть розовые духи, и все остальное положим вот сюда. Всякие мисты, я не знаю, что это. Такие палеточки. Вот, ой. Так. Извините за посторонние звуки, если вы их слышите. Так. Тут, наверное, будет ванная, как я и говорила. Наверное, розового из ванны ничего не будет. Ну, я не знаю. А, нет, вот есть. Есть. Эти, наверное, специально для меня сделали. Так, туалет розовый тоже есть. Да. Сюда поставим. Кошачий лоток, наверное, не нужен. Ой, я, кстати, ее раньше не видела. Так, зеркало. Почему бы нет? Положим. Точнее, поставим, а не положим. No. Это уходит, это приходит. Вот так. В принципе, я думаю, нормально. Это вот сюда. Так, а сюда тоже. Сюда стиральную машинку. Так. Тоже мусорное ведро розовое. И я думаю, все. Может быть, только вот это вот. Отлично, я выкинула ее в мусорку. Ладно, у нас, короче, будет бар без туалетки. Вот, и поэтому вот так. Мне кажется, достаточно миленько. Ну, тут больше, наверное, ничего не надо. Да. Пола сможет постелить. Или постелить розовые ковры. Кстати, я видела тут... Вот они. Мне нравится. Паласик, наверное, положу около туалета. Почему бы и нет? Если да. Ну, вот это даже постелю. Вот так, мне нравится. Вот здесь, наверное, будет зал. Ой. А тут чил-зона, наверное. Я не знаю. Так. Так, будет розовый диванчик. Однозначно. Итак, розовый диванчик. Розовое сиденье. Нет, еще один не надо. Я не знаю, как он взялся. Вот так вот.
Дальше. Вот такое вот. Может, вместо дивана. Вместо, наверное, вот этого. Положим вот это. Так, вот это вот сюда. Один и второй. Так. Дальше. Так. Из коробок. Что тут из коробок можно добавить? Я знаю. Я сейчас положу розовый компьютер. Розовый компьютер. Вот он. Только нужен розовый стол. И поставлю вот сюда вот телевизор. Так. Так. Думаем. Это какая-то Барби. Положим вот сюда. Нет, не положим. Она мне не нравится. Видео долго уже идет, но я думаю, ничего страшного. Так. Тут нам больше ничего не надо. Нужен стол. Обязательно стол. И вот это вот. Вот сюда. Так. О, пусть будет Hello Kitty. Почему бы и нет? Все. Так. Угу. Так, вот это вот сюда. Так. Дети сверху, не нойте, пожалуйста. В принципе, мне нравится, только можно добавить несколько каких-нибудь картин. Даже не знаю, вот эту, возможно. Можно вот сюда вот. Вот. И я хочу коверчик повесить. Блин. Вот он. Вот. Мне не нравится то, что тут все-таки розовый. Фиолетовый, поэтому пусть будет розовый. Пол, конечно же, тоже будет розовым. Конечно же. Вот этим. Или вот этим. Так, может быть, что-нибудь есть? Нет. Мне кажется, капель не надо, поэтому пусть будет вот это. Без понятия вообще, что сюда ставить. Как сюда ставить, что сюда ставить. Фиг его знает. Так, я, наверное, поставлю сюда просто... Ой, нет. Диванчики. Так. Вот такой вот диванчик. Так. Вот так. Еще раз прошу прощения за посторонние звуки. Вот. Тут больше, наверное, мне ничего не надо. Так, может поставить вот это вот растение куда-нибудь. Например, вот сюда, а этот диванчик вот сюда. Или наоборот. Это вот сюда, а это вот сюда. Так, что еще? Ой, вот это вот сюда можно поставить. Вот сюда. Мне нравится. Нет, не сюда, вот сюда. Так. Блин, надо быстрее что-то думать. Думай. Так, розовый. Вот так. Итак. Вот так вот. И сейчас я вам покажу. Блин, уже видео 14 минут идет, уже почти 15. Сори, ребят. Итак, вот такая вот у нас получилась штучка. Комната ее.
Возможно, в следующем видео я создам ей персонажей вот сюда. С розовыми волосами, еще что-нибудь. Вот. Мне прям очень нравится, как получилось. Особенно комната. Еще мне пипец как нравится вот эта вот комнатка. Больше всего мне нравится то, что тут, как сказать, как она называется, я забыла. Кухня. И я сюда поставлю этот цветок, потому что как-то тут пусто. Вот, короче, вот. И тут вот такой вот столик. И я поставила сюда растение, еще раз повторяюсь, потому что пусто. Вот. Ой, блин, я вышла. Итак, и вот. Я вышла, я уже зашла. Вот такой вот зал получился, или я не знаю, что это, но мне примерно нравится. Возможно, в сериале я буду что-то добавлять, потому что пустые комнаты. Вот такая вот ванна и вот такой вот зал. Всем спасибо за просмотр. Всех люблю. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.